В ходе проведения отработки Коминтерновского района Слобецкой отдел полиции получил информацию, что в одном из домовладений Коминтерновского района хранятся наркотические вещества. Данная информация была 15.08.2016 года внесена в ЕРДР, получены санкции обыска. В ходе оперативно-розыскных мероприятий и обыска в данном домовладении был установлен 33-летний гражданин Украины, который на своей территории в частном домовладении выращивал 58 кустов каннабиса, а также с помощью кинолога было установлено местонахождение еще полукилограмма марихуаны, которая хранилась в данном домовладении. В настоящий момент наркотические вещества изъяты и направлены на экспертизу для решения вопроса по существу. Не говори, что не будет. Там пишут.